друзья, рецепт настойки из шишек зеленых, сосновых. Набираем банку полную шишек, заливаем водкой или самогонкой доверху, ставим в темное место на месяц, и все. И при простуде употребляем столовая ложка на чашку чая, выпиваем на ночь и забываем про простуду на утро, как будто бы ничего у вас и не было. Вот так вот.